Ребят, остановились на ночевку в другом заливе. Сейчас будем шашлык жарить. Все будет нормально. Новое место нашли. Прошелся по лесу. Если можно сказать лесом, но все равно какой-то смешанный такой осины, кустарник непонятный, рябинки немножко, сосенок немножко. Такой приросшие мухоморы, приросшие белые, желтые, такие желто-серые сыроежки. Ну, они не очень хорошие. Возвращаюсь по дороге смотреть окрестности. Что здесь такое? Какая-то усадьба современная барская. Вот это была. Вот я по этой дороге иду, там знак кирпич уже. Печное отопление везде. Тут газа нет. Может, и электро. Кабель висит вот. Простенько. Простенько. Вон машинка наша там. Никит, ну не лезь ко мне, Никит. Собираемся ловить форель. Да, собираемся ловить форель, ребят, в этой сковородке. С яичком. Мы не можем в открытое это море выйти. Такое бушует она давно. Ладога бушует. Да, Ладога, да. Столько много ездили, но не знаем, в каком озере мы уже работаем. А вот самый главный капитан. Да. Давай, капитан. Да. И ты меня снимаешь, мой друг, да? Давай поснимаем. Да. И ты меня снимаешь камерой, да. Да. И Никитка снимает немножечко тут. Помогает. Таралялям. Да? Да это мы съели с тобой уже. Все, съели. Мы уже покушали с тобой, да? Покушали с тобой? Что у тебя там? Водички наберем. Тут такое болото. Сейчас помыть руки и вон малинки я наберу. Ветер сюда нагнал вот этой грязи, мути. Маленько хоть сполоснуть руки. Вот так. Глубоко здесь я хотел зайти. А тут сапог не моих маленьких не хватает, а там еще глубже. Ну, этот камыш растет, где глубина около метра и более чуть-чуть. Хоть немножко сполоснуть ей. Да ладно, давай. Все, нормально. Режиссер. Здорово, режиссер! Эй! Куда пошел-то? Дед снимает тебя. Так, приготовиться. Оп! Оп! Водопад. Че? Так, тихо. Что ты? Так, снимает водопад.
Что, еще воды налить? Ребенка, да? Тут у него дела, делишечки такие. Примеряем сапоги. Куда-то мы собрались. Тут- Что такое? Никуда не... Вот как тебя успокаивать-то надо. Раз. Считать не могу никак. А? Я все нас не могу считать, я каждый раз пишу. 4. Пятый шкет маленький. 4 плюс 1 я считаю. Каждый раз бывает. Ты считаешь специально? Да, Вань, сядь ровно. Ты слышишь? Я сел ровно. Ну а что? А что вы кушаете? Шашлык. Ночной. Ну, вот Ваня немножко поспал и сразу поел. Вот еще. Завтрак такой. Креветки с яичком. Главный едок пришел. Так. Главный едок. Нет, это не твой сыр. У тебя твой в руке. У тебя есть сырок-то? Давай заснимем его. Очень вкусный кусочек. Вот арбузик. Все, свободен. Где Ваня? Пошел. Все, порядок.